Переделка пола после ремонта спустя 2 года. Полы заскрипели. Вот здесь я стянул уже. Скрипы были. Вот слышно. О. Здесь, а? Ну-ка, попробуй-ка где-нибудь. Вот. Ну, короче, стягиваем все заново. Вот здесь какой-то хер шпаклевку нанесли. Зазор ничего, зазора нет. Вот. Ну, короче, половину сделали. Вот еще осталось половина. Сейчас на другую сторону все перекинем.